тоже.
Ну что ты молчишь? На площади. Жду, когда дождь ливанет. Давай. Чё-то нихуя, короче, нет. Она, походу, заподозрила, что ты что-то начнешь снимать, короче. Все, и пиздец. Сказала, хуй тебе, а не молния. Комар какой. Комар, бля. Он дождь начался. Он уже начался, и тут больше нужно было утягивать дождь. Опа. Да ну, мам, дождь начинает, все. Он уже начался. Мам, дождь начался, я не хочу весь промокнуть. Давай, давай. Хочется. Еще бы он начался. Почему не сверкает больше? Потому что я тебе говорю, запаниковала, бля. Испугалась, как хули. То, что с камерой, бля. И все, говорит, хуй тебе. А видишь, что это полоска? Какой висок? Ну вот, туча, там дальше ничего не видно. А. Там идет дождь после нее. Круто. Вот когда она еще перейдет, тогда будет видно. Ты видал это? Угу. Ты заснял это? Что-то есть. Садил прям. Вот, тут дошла. Сейчас дождик ливанет. Лёх! Лёх! Здорово, ёбану! Пойдём, барак! Она не хочет сверкать, сука, больше.
А ты ключ-то взял? Да. Хорошо. Вот. Теперь пойдем. Хоть моя женщина. Не, я спать пойду. Тихо, ты на сухом. Блять. Ты на сухом стоишь. А ты кто думаешь? Все, ты-то учти, сейчас следующее будет над нами. Чего? Потому что прошло чего? Очень... Не, прошло очень мало времени после того, как сейчас была молния. Ох, блядь! Вот это въебало! Бля, вот это было охуенно! Сейчас должна быть ближе, да, еще? Угу. Ну, неплохо. Ну... Я он что здесь не капает что ли? Он все ли капает, блядь? Здесь не промокает ни хрена. Да я думал, что я здесь спал, блядь. О, блядь, не успел. Не успел повернуть. Дёшь, давай, пойдем его привезем, блядь. А дождь усиливается. А то я, блядь, не вижу нахуй. О! Сейчас прогремит и пойдем. Нет. Видишь, слабо понимаешь. Что дождь? Нет, чувак, я так не знаю. Че тут бежать два шага? Да пошел ты, блядь, я тебе сказал нахуй, пойдем. Все, теперь жди. А он долго будет идти. Ну ладно. Сейчас польет в деревья. Ну ладно. А, да, он еще сильнее будет. Ну и ладно. Сука. Так, становится. Да ну, блядь. Только где непонятно. Там. Что-то он слабее пошел. Я тебе говорю. Сейчас тут так удивим, града не будет. Нет, града пока не было. Да, если град, он будет сюда просыпаться запросто. Ага, и за ним дождь тоже, блядь. О! Сняла она этому уйдем. Слава богу, блядь. Пока буду. Изю, чё ты желаешь людям? Что-то дождь сильно уменьшит, по-моему. Потому что нет. Ой, как ты понял. По-моему, уменьшит. По-моему, где победа сильнее идет. Ну и выведи туда, блядь. Это, по-моему, уменьшит. Прикинь, на стрефке такого места. Вообще, смотри, ебать, я место нашел. Подойди поближе, вот туда, вот сюда, вот. Здесь кто-то. Ну, туда, блядь. По жопе бить пинком. О, блядь. Не успел. Точил, нахуй. Она то там сверкает, а не могу ее заснять. Сейчас на Калине представляет страшно, блядь. Если мне такой же дождь там идет. Где? Калине тут, блядь. Mm. Чувак, там подбирается вода. Кто вас затопит? Блядь. Я синюю мою. Что он делает? Что он слишком быстро подбирается?
ты. А, не, она штраф катит. Скатится. Наверное. Должна, блядь. Слово-то подобрал, скатится. Давай, давай, туда ебашь. О, смотри, она туда больше не подплывает. А, ай, блядь, подплывает. Давай, снимай, снимай, блядь. О, нихуя себе капли. Че? Капли, блядь, какие. Град. Огромные. Это град. Нет, пока не прыгает. Саняк, Саняк, отходи. Она, блядь, подбирается. Смотри, туда стекает, стекает, блядь. Шелово, блядь. Во, волна идет дождя. Хуя ты умный. Громадного. Как ты узнался, блядь? Я ее видел, по-моему, издалека. Чувак, тебе вода подбирается, а если тебя я там когда тратишь, то умрешь. Ток по ней пройдет, да, от молнии. Блядь, чувак, что нам делать, блядь? В барак идти. Ну запрети, блядь. Запрети. Ну запрети. Там есть вот так, иди там. Сяду, говорю, блядь. Дима, чувак, у нас там сухой. Я потом буду смеяться это видео пересматривать. Там мата много. Поебать, Дима, просто вода так прикольно к нам подплыла, блядь. А дальше не течет, блядь. Это безопасное место, если говорю. Я тебе говорю, блядь. Ну еще, блядь, наверх. Ты наверх, блядь, ну какая гуща, листьев. Ну да. Во, вот это он я начал понимаю. Протекать, блядь. Вот это я понимаю, дождик. Дождик начал протекать к нам, чувак. Что делать, блядь? И эта хуйня тоже начала протекать, блядь. Ну, а он там опять, где победа. Нет, он за тысячу степени. Вот этот дождик уже градовый. Да? Ну и ж крупный. Нет. Сейчас будут большие градины падать. А что они не прыгают? Ух, ни хрена себе! Что это? Волна идет. А, блядь, готов. Смотри, от победы. Вон она. Сука! О, всадил! А по-моему, блядь, она к нам начала, блин, течь. Что к нам не подплывает, не подплывает. Нихуя себе, ты глянь, дерево уже сколько держит. Какое дерево? Вот это. А я тебе говорю? Я говорю, воду уже еще даже капли не упало, блин. Да ладно, у меня уже, знаешь, как мальчик. Ну мелкий. У-у-у! Сейчас не дарахнет. Ай! А, блядь! Слушай, вообще реально десерти, короче. Блин, я вчера только то же самое снимал, и сегодня то же самое творит. Только не к нам, пожалуйста. Чувак, она подплывает, блядь. Она все ближе. Вот. Ты сам ее туда направляешь, она поймала туда течет. Нихуя, я вот туда ее направляю. Еще волна идет, дождя. И такие капли, как тут плюет. Ага. Где град? Град будет, когда мы в барак пойдем. Я не пойду в барак. А потому что я не буду стоять, когда он будет сыпать. Я не пойду в барак. Я пойду. Я снял? Кого? То, что мол... Она была над тем домом. О, волна, волна. Мама тебе хочет кого-то послать. Алло?
видел, только что штырь, наверное. Ууу, дождик, дождик, ты могуч. Нихуя, вот это всадили. Вот это было очень близко. Без тебя понял, бля, да? Она очень быстро погремела. Я, бля, чуть не обдохнул. Бля, чувак, что вам делать-то? Она сейчас дерево протекает. Смотри, ливень ебашит, пиздец. Оно будет протекать, я же тебе предупреждал. Она уже немного начинает, бля. Не бойся, у меня пакет есть. У тебя, бля, у меня нету. Для камеры, я имею в виду. А сам будешь стоять, бля, мокнуть, бля. Бля, смотри, за волны, пиздец, ебашит. Па! Ебаный гандон, бля. Гараж, бля. Ой, меня мочит, а! Чувак, чувак, где тебя мочит? Свет сухой. Ебаный суд, а? Ну, стой, блядь. Нам в чем прикол, нам уже отсюда выбрать, короче. Вон там есть дышит. Ты что, хайгак, что ли, блядь? А, блядь, протекай там со всех сторон, блядь. Ни хрена себе мутность воздуха. А? Мутность воздуха. Ветер меняется на другой. А, может, он вот тот от нас отключен? А то дерево начинает протекать. Начинает падать. А, ну да, чуть-чуть. Пиздец, это короче апокалипсис. Мы теперь отсюда нихуя не выйдем. Я градину снимаю. Пойдем. Ни хрена она здоровая. Короче, мы все мы теперь здесь умрем от голода. Пойдем. Пойдем. Здесь самое интересное снимки. Да,
ебать, у меня ботинки грязные. Так, блядь, из жопы нахуй. Начинается. Град. Да уйди ты, ебаный, прикольно. Да, Санёк, уйди. Я, блядь, ботинки мою нахуй.
Я сейчас сниму себя на видео. Так, вот здесь мы живем. Пройти, блядь, вообще так на машине за подъехать, блядь. Ебать, туда вообще не плати, короче. Как домой пойдешь? Кто пойдет, тот захочет через два пройти, и все, будет там ходить. Где? Ну, захочет, как всегда, тут пройти. Это как домой пойдешь, блядь. Так, вот так вот. Вползешь? Вплавь. Вплавь. Думаешь, здесь так не глубоко? Иди. Иди. Пойдем со мной, бери. Пойдем. Я хочу это уйти, блин. Там мокрый сыр. А здесь не мокрый, да? Каких у тебя сигарет? Ну сейчас зайдем домой, давай возьмем. И как я тебе потом обратно выйду? Так же. Пока, блядь, не высохнет. Ебать, ебать. Я утонул. Слушай, я так не хочу. Ты на пяточках можешь. Нет, а там же воды вон до того поворота аж. Блядь. Да, да.